Здрасте всем зрителям. Это Тимофей. Которые разговаривали по скайпу, короче. Мы разговариваем с одним по скайпу, который только что написали, канал называется «Дебилы». Мы не по скайпу. По скайпу разговаривали. Да. Ладно, я тоже. Ай, блин, Ай! Долбанули. помогите. За ухо подтянули и все. Ай! Папа, не надо. Ай, молчи. Помолчи, пожалуйста.